ночь глубокая, и из нее грациозно выплывают рыбы. Друг за другом, растягивая сети, забрасывают крючки. Червь корчится на ладони в агонии, расширяя зрачки. Голод, как животный инстинкт, руководит им. Либо спортивный азарт, может садизм, праздное любопытство. С течением времени или вот их принесло к берегам песчаных эпох дикого континента. Делятся пополам на до и после себя. Остаток тянет ко дну. Утопиться — следствие уравнения с двумя известными. Или вывод приблизительно равно волной ложится на лист бумажный. Если отбросит на сушу, в одну воду не войти дважды. Только тело бездыханное выловит рыбацкий невод. Если говорить про душу, она растерзанная до безобразия, обглоданная, запуталась в тине событий и чувств вязких. Кисельные берега и молочные реки бывают лишь в сказках. В жизни чаще трясина, болото, водовороты, грязь. И для каждого отважного путника приготовлен особый урок. В звездном море плещется рыба, кусая мякиш луны. За рыбами мерно блея плетутся след в след бараны, оповещая время мозгу туго скручиваться в бараний рог. Путь, движение по спирали, бесконечный поиск начала. Каждый шаг продолжает круги на воде, не оставив следа. Хватаясь за звезды, очередным бараном бежать из стада. Только ты уже на крючке, и эта рыба тебя поймала. Thank you.